На прошлой неделе в Хакасии прошла последняя сессия Верховного Совета пятого созыва. Однако на этом работа депутатов не закончилась. К примеру, сегодня парламентарии обсуждают несколько важных проектов, в том числе корректируют правила для многодетных семей, которые могут рассчитывать на земельный участок. Одно из условий прежнего закона ⁇ на момент получения участка дети в семье должны быть младше 18 лет. В итоге к тому времени, когда очередь подходит, в некоторых семьях старшие дети достигают совершеннолетнего возраста и по правилам не могут участвовать в программе. Такие ограничения депутаты посчитали лишним чтобы было распространено право получать земельный участок тем семьям, которые многодетными считались в момент постановки на очередь, а не тогда, когда мы же мгновенно эти участки не выделяем, это же очередь, понятно, это и год, и два. И вот чтобы эти люди не потеряли такое право, мы подготовили втроем такой законопроект, который, надеемся, будет на ближайшей сессии, ну теперь уже в сентябре принят. Хакасия просит у центра дополнительных средств на покупку жилья сиротам. Обращение в адрес Дмитрия Медведева сегодня готовят в Верховном Совете Республики. Проблему нехватки жилья наш регион особенно почувствовал после выхода федерального закона, когда в списке стали включать и тех сирот, кто в свое время не получил квартиры. В результате очередь значительно подскочила, бюджет же Хакасии по-прежнему ограничен. Проще говоря, сейчас приток идет примерно 450, скажем, таких граждан, а мы приобретаем квартиру примерно 150. И темп нарастает. Мы очень аргументированно проанализировали вот последний период и подготовили обращение правительству России с просьбой о пересмотре, вот как было с детскими садами, выделение больше средств Республики Хакасия для этих целей. Разрабатывать и обсуждать новые законы депутаты будут все лето. Покинуть же свои посты лишь избранием нового состава. Приемников предстоит выбрать жителям Хакасии этой осенью в единый день голосования, который пройдет 8 сентября. Впрочем, большая часть действующих депутатов намерена бороться за места в парламенте. На этой неделе, 3 июля, Хакасия отметила свой день рождения в 1991 году. Тогда еще Хакасская автономная область в этот день получила статус республики. Затем вышла из состава Красноярского края. А уже через год Верховный совет Хакасии принял закон и официально объявил 3 июля праздничным днем. Больше 20 лет наша республика ⁇ самостоятельный регион России. За эти годы парламент Хакасии принял тысячи региональных законов, а сама республика укрепила свои позиции как в экономическом, так и в политическом плане. Наша территория, наша республика стала обладать значительно большими возможностями. Проще говоря, если бы мы оставались в любом статусе автономной, как там ее не называли, Периферии Красноярского края все бы всегда было несколько во вторую очередь и по остаточному принципу. Когда Республика Хакасия стала независимым, полноправным субъектом Российской Федерации, это добавились возможности. Возможности более быстрого развития, возможности сохранения этнокультурной особости нашего хакасского народа и всех людей, которые национальности, которые проживают на территории Хакасии. В свой 22-й день рождения Хакасия встретила народными гуляниями на первомайской площади возле дома правительства. Несмотря на то, что празднование Дня республики выпало на середину рабочей недели, на праздник пришли тысячи людей. На главной сцене выступили творческие коллективы из всех муниципальных образований, а также республиканские исполнители и гости из Красноярского края. Специально же для детей организовали бесплатные аттракционы. Такими событиями отметилась прошедшая парламентская неделя. Кстати, за новостями Верховного Совета Хакасии сегодня можно следить и в Твиттере. Официальный аккаунт находится по адресу, который сейчас вы видите на экране. Всего доброго.